Щеглы – единственные из певчих птиц, у которых самец и самка по окраске практически неразличимы. И у многих часто возникает вопрос – самец у них или самка? Щеглы поют практически круглый год и в неволе живут до 20 лет. Самцы щегла поют не хуже канарейки, а вот певчие самочки у щегла попадаются редко. Знатоки утверждают, что пение самки щегла более нежное и красивое, но попробую угадать, какая из самок будет петь. В этом ролике для наглядности я использую фотографии, взятые с просторов интернета. Как видно, многие любители и профессионалы с удовольствием делятся своим опытом и знанием, для того, чтобы мы безошибочно могли определить, самец у нас или самка. Черный цвет шапочки на голове щегла, в отличие от щеглихи, не имеет проседи. Это наглядно видно на этой фотографии. Вот самец, чисто черное перышко. У самки на головке видно такая проседь. И хорошо видно на этой фотографии, что это самка. Самка щегла всегда меньше в размерах. У нее более тусклое оперение, а крестик на темени черно-серый. Опять-таки, вот этот крестик на этой фотографии. У самца он более черный. Яркое видно, ну, яркое отличие. Красное оперение на головке у самки щегла не доходит до глаз. Опять вернемся к этой фотографии, и здесь это наглядно видно. Слева самочка, справа вот самец. Посмотрите, насколько красное оперение заходит за глаз. А здесь буквально до середины глаза. Так само вот и на нижней фотографии у самочки. Чуть-чуть за глазик зашло, чуть-чуть, но у самца видно, что намного больше. Также в качестве отличия самки от самца иногда в литературе можно встретить такое описание. У самцов ширина красной полоски под основанием клюва составляет 8-10 мм. Вот, пожалуйста, на этой фотографии очень хорошо видно это расстояние. У самок это расстояние составляет 4-6 мм. Но иногда у птиц этой полоски может и не быть. Так что эта примета, скажем так, только в совокупности других факторов, может быть, вам поможет. Первый и главный признак отличия самца щегла от самки – яркость, четкость и чистота окраски оперения. Самка щегла более тусклая. Вот на этих двух фотографиях очень хорошо видно разницу. Яркость красного цвета у самца намного выше, чем у самочки. Также и белый цвет пера очень сильно отличается. У самки он выглядит более таким грязным. Самец щегла крупнее самки. У него больше клюв. Вокруг клюва видна черная уздечка. И еще имеются мелкие волоски, называемые усами. Вот на этой фотографии очень хорошо видны эти усы. У самочки, как видим, их нет. Но хочу заметить от себя, лично бывает такое, что эти усы мало отличимы. Они такие маленькие могут быть, может быть из-за линьки или из-за каких-нибудь других факторов.